Здравствуйте, уважаемые телезрители. В эфире «Акценты». Это общественно-политический проект телекомпании «ОРТ Планета». В студии Виталий Дерябин. Как всегда, мы акцентируем ваше внимание на некоторых событиях, которые требуют более детального рассмотрения. Главным событием в масштабах Новотроицка, одного из промышленных центров Восточного Оренбурга, необходимо считать пуск в эксплуатацию нового промышленного предприятия. Точнее, нового производства внутри давно существующего. На Новотроицком заводе хромовых соединений начат выпуск новой продукции – хрома в высшей степени очистки. Его производит предприятие «Энсплав» – дочернее подразделение завода. Хром, напомним, курс школьной химии, это цветной металл серебристо-голубого цвета. Используется в качестве антикоррозионного и декоративного покрытия изделий из других металлов и пластмасс, а также там, где существует воздействие высоких температур и агрессивной среды. В частности, его применяют при производстве турбин реактивных двигателей. Хромовые сплавы идут на изготовление лопаток, турбин, которые должны длительное время выдерживать давление раскаленных газов. Кроме того, используют хром в космической отрасли, приборостроении и электронике. Его востребованность объясняет высокую цену. Сегодня за тонну чистого хрома на лондонской бирже металлов дают более 7,5 тысяч долларов США. В общем, его производство по современным технологиям очень рентабельное. И именно такое налажено в Новотроицке, который, как известно, имеет статус моногорода. Параллельно с торжественным запуском нового производства здесь прошло первое заседание областного совета по развитию моногородов. Новотроицкий завод хромовых соединений площадкой для совещания выбраны не случайно. Именно этот город на востоке области один из первых активно включился в программу развития моноградов. Сегодня он прилагает все усилия, чтобы привлечь реальных инвесторов и уйти от монозависимости. Основное требование к инвесторам – это новые проекты, не связанные с деятельностью градообразующего предприятия. Это везде у нас красная нить уйдет. Градообразующие предприятия, создававшиеся десятилетия назад, в определенный момент перестали отвечать требованиям современности. Продукция оказывается дорогой и невостребованной, а многотысячный коллектив остается без работы. В Петлинском районе в настоящее время безработица почти 3,5%. По оценкам экспертов, это большая цифра. Чтобы изменить ситуацию, остановить трудовую эмиграцию, существующие предприятие модифицирует. На сегодняшний день на базе градообразующего предприятия, вернее на его мощностях, создано новое предприятие БНЗ опытное производство, где ведется сейчас монтаж технологического оборудования. И, наверное, в конце февраля, в начале марта, будут уже проводиться пусконаладочные работы по отработке новой технологии получения ферроникеля крич Новые технологии, как в случае с Буруктал Никель, делают предприятие более конкурентоспособным, удешевляя себестоимость продукции, делая ее уникальной. Примером может служить новотроицкий завод «Энсплав», на базе которого открылось новое предприятие по производству всех видов пиросплавов. От идеи создания до реализации проекта почти год. За это время проделана колоссальная работа. Закуплено новое оборудование, аналогов которому в России нет. Все это стало возможно благодаря серьезной поддержке областного правительства. Получили льготы на 3% на прибыль. Льготы, которые область имеет право давать на три года, да? налог на землю, налог на имущество. Это большая, большая помощь предприятию, которое становится на ноги. Наряду с уникальностью производства и далеко идущими планами, здесь не забыли и о людях. Что еще может быть лучше, чем доказательство того, что здесь будет 200 рабочих мест. А Василий Иванович, выступая, рассказывая о своем заводе, говорил о том, что средняя зарплата 40 тысяч. Постойная зарплата. И, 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 это, даже... не и это не предел. И очень интересное производство. 200 человек будет принято после запуска третьего этапа производства. Запланировано оно на сентябрь этого года, пока трудоустроено 45 человек. До этого работал на металлургических предприятии. Вот заинтересовали. Зарплаты достойны. Как пришел, работаем. Рынок сбыта высокоочищенного хрома широк но в первую очередь производители ориентируются на российских покупателей. Почему спешим с этим производством быстрее? Вы слышали, что у нас запускают самолет и в Перми строятся двигатели, да? А вот для лопаток это нужно как раз хром высокочистый чистый хром. Вот и будет. Поэтому губернатор уже скажет, что мы готовы для поставлять для пермских двигателей хром. Новотроицкий завод сотрудничает с более чем 40 странами мира. После внедрения нового производства по выпуску уникальных брикетов дегазированного хрома круг покупателей должен значительно расшириться. Это принесет прибыль не только предприятию, но и государственной казне. Наталья Олеговна, в Новотроицке сейчас прослеживаются такие достаточно хорошие тенденции. Дело в том, что там сразу несколько инвестпроектов обретают вполне осязаемые черта. Один из них предприятие «Нсплав» уже в стадии реализации. Что этот проект дает городу вот в частности и области в целом? Вообще в любом проекте, прежде всего, важна социальная эффективность. Естественно, это новые рабочие места. Ну и, естественно, предприятие, производящее продукцию с высокой добавленной стоимостью, это и дополнительные налоговые отчисления, как в бюджет муниципального образования, так и в бюджет региона. Сегодня Новотроицкий завод хромовых соединений поставляет свою продукцию в 42 страны мира. И Энсплав, как смежное предприятие, производит новую линейку продукции, которая, конечно же, расширит производство во многом. И это определенный статус не только для предприятий, но и для нашего региона. Продукция, которая используется там, от космической отрасли до атомной промышленности. Сегодня немногие регионы, немногие предприятия, тем более в моногородах, могут рассказать о том, что у них есть такие производства. Поговорим теперь о перспективах реализации других проектов на территории Новотроицка. В частности, подвижки есть в реализации проекта строительства завода «Стерил» медицинских шприцев. Там, насколько я знаю, даже могут летом начаться работы этим. На птицефабрике «Восточная» тоже дела пошли. Вот Какую ставку делают правительство области на эти проекты, что они дадут городу? Ну, то, что касается стерила. Давно уже заявлялось об этом проекте, ну и объективные причины, которые в, мировые, в которых мы все оказались, они, собственно, приостановили реализацию этого проекта. Прежде всего, потому что проект был сориентирован на европейское оборудование, привязан к курсу доллара, и, естественно, когда произошел скачок курса, стоимость проекта выросла до той степени, когда ему невозможно пройти по рентабельности. you <sniffs> На сегодняшний день инвестор выбрал новую площадку, провел серьезные переговоры с китайскими партнерами, которые намерены инвестировать в производство шприцев. По проекту расширяется линейка, то есть это не только одноразовые шприцы, но и другие составляющие медицинского обеспечения. На сегодняшний день, как инвестор уже обозначил, проектно-сметная документация на выходе вместе с государственной экспертизой, а это говорит о о том, что намерения крайне серьезные. Ну, еще вот про птицефабрику Восточную все-таки поговорим, потому что там были такие процессы, что процедура банкротства, внешнее управление, как там сейчас дела? Производство восстановлено, производство выходит на новое русло, и разрабатывается новая линейка продукции, вплоть до того, что пока конкурсный управляющий говорит о том, что необходим выход в сети. И это тоже говорит о серьезных намерениях. Я думаю, что в ближайшее время предприятие выйдет на заявленные мощности, и у инвестора есть планы по дальнейшему развитию. Губернатор Юрий Берг на заседании Межведомственного совета по развитию монотерритории призвал всех глав этих территорий провести работу с тем, чтобы придать статус территории особого социально-экономического развития. Вот это, этот статус, что он дает моногородам и можно ли считать такой для них палочкой выручалочкой Территория переживающего развития достаточно новый инструмент на уровне Российской Федерации призван он, он это как раз для диверсификации экономики монотерриторий. Что дает? Пониженную ставку по налогу на прибыль, как в части федеральных, так и региональных отчислений. Обнуление ставки по имуществу и земле, это региональные и муниципальные налоги. И самое, что немаловажно является именно для категории малого и среднего бизнеса, это почти четыре раза сокращение отчислений в фонда социального страхования. В настоящее время находятся поправки в законодательство о территориях опережающего развития, и которые говорят о том, чтобы стать резидентом территории опережающего развития, если такой территории присвоен статус на федеральном уровне. Достаточно вложить объем инвестиций 2,5 миллиона рублей и создать 10 новых рабочих мест. Это приемлемо даже для самого небольшого бизнеса, который имеет производственный характер. Возвращаясь к предприятию «Энсплав», необходимо отметить его экологическую чистоту. Тема вредных выбросов для Новотроицка весьма актуальна. Особенно в этом году, который, как известно, объявлен в России годом экологии. Акценты уже рассказывали о некоторых мероприятиях, которые запланированы в Оренбурге в рамках года экологии. Две недели назад о них журналистам подробно рассказывали министры регионального правительства, чьи ведомства будут в этих мероприятиях задействованы. А официальный старт года экологии состоялся на этой неделе, расширенным заседанием областного экологического совета при губернаторе. Расширенный экосовет значит с участием муниципальных глав. Им, кстати, нашлось занятие перед заседанием. Каждому предлагалось пройти к большой карте области и найти на ней свою территорию. Что сделать было не так уж и просто, потому что вся карта являла собой однообразный темный фон. Но постепенно, по мере того, как районы откреплялись один за другим, мрачная картинка сменялась на жизнерадостную. По мнению инициаторов акции, это символизирует ту цель, какая должна быть достигнута в год экологии здесь мы хотели показать этой акции, что за день природу не спасти. И задумка была такой, что сперва это туманно, непонятно, что будет, но вместе со всеми муниципальными образованиями, с главами, мы придем к вот такой яркой, красивой карте, где мы наведем порядок на реках, проведем субботники, и все будет хорошо. А на карте областного центра вскоре должно стать меньше точек концентрации автомобильных выхлопов. Власти Оренбурга в год экологии задумались сделать так, чтобы машины не скапливались на перекрестках, а их работающие в холостую моторы не выбрасывали в воздух лишние продукты сгорания топлива. В этом году мы начнем устройство автоматической линии работы светофора в районе чикаго Гагары, но выезд из города. И также постниково Донгуская. Чем быстрее автомобиль э, движется э, без остановок, чем меньше остановок он делает на улице города, на перекрестках, тем, в общем-то, меньше выбросов. Меньше выбросов в атмосферу, воду и почву. Их сокращение должно быть кардинальным. Такую главную цель года экологии поставил президент в конце прошлого года. Оренбург же, кстати, и раньше успешно продвигалась по этому пути. Так, если в 2015 году предприятиями области в природоохранные мероприятия было вложено 2 миллиарда рублей, то в прошлом уже втрое больше. Дальнейшее увеличение вложений стоит ожидать и впредь. У нас снизился, снизились выбросы, выбросы в 2015 году по сравнению с 2005 на 40%. У нас есть примеры предприятий, когда, допустим, медносервис 17 раз бросил, снизил выбросы сернистого газа. За динамикой сокращения вредных выбросов следует и динамика сокращения платежей за негативное воздействие на окружающую среду. И, пожалуй, это единственный пример, когда снижение поступлений в бюджет стоит оценивать со знаком «плюс». В положительную зону должно выйти решение мусорной проблемы. По словам первого вице-губернатора Сергея Балыкина, через два года в Оренбурге появится региональная программа обращения с твердыми бытовыми отходами. Она, в частности, предполагает наведение порядка на официальных полигонах ТБО, большинство из которых в муниципалитетах организованы бестолково и с грубыми нарушениями экологических норм. Первые шаги в реализации этой программы будут сделаны уже в этом году. Но главное объявляется война стихийным свалкам, их максимальная ликвидация в числе приоритетных задач. Напоминаю присутствующим здесь главам муниципальных образований в том, что вопросы организации системы обращения с отходами сегодня находятся под самым пристальным вниманием Федерального центра. Ликвидация несанкционированных свалок, грамотная организация систем раздельного сбора мусора, обустройство сети площадок накопления и вывоза отходов это сегодня серьезные задачи. Их решение, не только ваш персональный экзамен на профессионализм и эффективность управления, это реальный шаг к улучшению качества жизни людей на ваших территориях. Марк Бениаминович, как вы считаете, вот со стартом года экологии, насколько актуализируются те проблемы экологические, которые существуют в Оренбургской области? И вообще, какова степень их актуальности на сегодняшний момент? Ну, я думаю, что это одна из важнейших и актуальнейших тем развития Оренбургской области. Потому что наш регион Отличается огромными запасами полезных ископаемых, у нас находятся и сосредоточены крупнейшие нефтегазодобывающие предприятия. Предприятия цветной и черной металлургии на Востоке. Естественно, эти направления промышленности не могут развиваться без воздействия на окружающую природную среду. Безусловно, наша область нуждается в очистных сооружениях сточных вод практически ни в одном муниципальном образовании Оренбургской области нет эффективно работающих очистных сооружений. К сожалению, многие территории не имеют качественной питьевой воды. Я очень верю, что консолидация усилий профессионалов-экологов, ученых, проектных организаций, органов власти, инвесторов поможет, ну не все проблемы, конечно же, но приоритетные первоочередные решить. Вот сегодня существует такое достаточно модное понятие «дорожная карта». Как вы считаете, какой должна быть дорожная карта, экологическая дорожная карта для нашей Оренбургской области? Мы должны завести, довести до конца реконструкцию очистных сооружений, канализации в городе Бугруслане. Этот проект реализуется уже 10 лет. На сегодняшний день крупный город не имеет очистных сооружений. Стоки сливаются в Большой Кинель, потом в Самару, потом в Волгу. В этом году и в плане мероприятий года экологии прописан этот объект как важнейший. Безусловно, нам нужно расширить количество полигонов, которые входят в федеральный реестр. Поскольку там их всего 7 на сегодняшний день на всю область, это не дает возможности предприятиям рационально размещать свои отходы, не нарушая природоохранное законодательство. Я бы хотел сказать, что нужно решить проблему качественного питьевого водоснабжения. Есть такой многострадальный поселок Чесноковка в Перволодском районе, где люди пьют нитратную воду уже десятилетиями. Эти объекты все на слуху, они известны. Необходимо привлечь все возможные источники финансирования для их решения. В первую очередь средства предприятий, там, где есть экологические проблемы, средства муниципального, областного, федерального бюджета, частных инвесторов. Я думаю, что экология, с точки зрения и проблемы в области экологии, с точки зрения дорожной карты, как вы меня спросили, больше всего сейчас готовы к государственно-частному партнерству, потому что безусловно средств бюджета не хватает, а государственно-частное партнерство с потом с передачей концессионными соглашениями в эксплуатацию экологических объектов позволит многие проблемы решить. В этот же день, тремя часами позже, произошло еще одно событие, знаменующее старт года экологии. Были пущены в эксплуатацию сразу две новые солнечные электростанции в Грачевском и Красногвардейском районах. Здесь стоит отметить, что в этих районах давно ведется добыча углеводородного сырья, и строительство именно в них солнечных электростанций можно считать символичным так же как их дистанционный пуск во время проведения очередной выставки нефть газ энерго таким образом оренбурге демонстрируют да традиционные источники энергии по-прежнему наше все но в год экологии на первое место по праву выходят источники альтернативные пуск разрешается Мощность электростанций по 10 мегаватт каждая. Для их обслуживания много специалистов не требуется. Затраты на содержание небольшие. Коэффициент полезного действия высокий. В области работают уже 4 таких объекта. В ближайшем будущем их станет еще больше. Идет работа в Солецком городском округе сейчас, это тема этого года, да. И буквально в течение двух лет еще будет пять таких станций учено в районах Оренбургской области. И мы говорили сегодня о том, что до 2020 года мощность будет почти порядка 200 мегаватт. Мы сейчас вот с энергетиками говорили, много ли мало это. Ну вот для сравнения мы говорили, это порядка город на 80-85 тысяч человек можно обеспечить этой электроэнергией. Солнечная электростанция в Переволоцком – первая сетевая станция в европейской части России. Она способна обеспечить энергией до тысячи частных домовладений. Станции в Красногвардейском и Грачевском районах будут вырабатывать электроэнергию и поставлять ее на оптовый рынок. В 2018 году планируется построить электростанции с высокотехнологичными модулями нового образца. Таким образом, Оренбуржье продолжит движение по пути развития альтернативной энергетики. Продолжаем программу. Просили помощи в решении квартирного вопроса, содействия в трудоустройстве, жаловались на качество медицинских услуг. Губернатор Юрий Берг в Ворске провел прием по личным вопросам. На него записалось несколько человек из числа местных жителей. Как это обычно бывает, люди шли к главе региона с надеждой на помощь с его стороны как высшего должностного лица области. Кроме того, Ворский Юрий Берг стал участником традиционной встречи школьных друзей в Ворской школе номер 35, которую он окончил почти 40 лет тому назад. Обо всем по порядку в следующем материале программы первым свой вопрос озвучил бывший доцент Агима Владимир Пасиков. Он рассказал, что уже который год не может устроиться на работу. За его плечами аспирантура, диссертации десятки научных статей по физико-математическому направлению. Две публикации переведены в США. Ему 76 лет. Владимир Владимирович Путин сказал, что возраст не может быть причиной Сокращение на работе. Я чувствую себя нормально. Губернатор пообещал разобраться в ситуации и впоследствии дать ответ. Второе обращение коснулось темы захоронений и ритуальных услуг. Светлана Кармишина пожаловалась на частное ритуальное агентство. Почему их никто не может остановить? В Новотроицких не пускают копать, в Оренбург не пускают. В Гаи они след оставили, год они были там. Но в Гае население небольшое. В течение года люди узнали их оттуда, можно сказать, это отправили подальше. И здесь они ведут себя, их много, они размножаются, эти агенты. Они выводят, самое главное, из больницы просто выводят людей и сообщают родственникам, что у вас умер. Кстати, это далеко не первый конфликт муниципального предприятия с частными организациями. Юрий Берг пообещал разобраться в ситуации. Член городской общественной палаты Маргарита Зубарева затронула медицинскую тему, точнее ситуацию в офтальмологическом отделении горбольницы номер один, в котором раньше вышло из строя оборудование по этому аппарату, в понедельник разберусь и будет результат. После рабочего приема губернатор отправился в школу номер 35, где прошел традиционный день встречи выпускников. Спасибо школе за все, что мы здесь получили. И на протяжении всей жизни память о школе, память о... <кхм> и дружба с одноклассниками – это дорогого стоит. Именно эту школу Юрий Берг окончил в 1969 году. Для гостей в образовательном учреждении подготовили насыщенную творческую программу. И еще одну школу посетил губернатор на востоке области. Она находится рядом с Новотроицком и в настоящее время занятия в ней не идут. Потому что полным ходом идет капремонт школьного здания. В поселке Акермановка школа построена в далеком 1938 году. За почти что 80-летнюю историю ее обновляли несколько раз, но комплексные капитальные работы не проводились. Старое здание не позволяло должным образом организовать учебный процесс. Дети учились в ней только до 9 класса. Старшеклассники были вынуждены переводиться в другие новотроицкие школы, далеко от дома. Планируется, что после капремонта число ученических мест в Акермановской школе увеличится. Засыпные стены и деревянные перекрытия давно вызывали опасения. Двухэтажное здание, в котором обучалось 82 ученика, не соответствовало современным запросам ни по безопасности, ни по комфорту, ни по оснащению. В прошлом году было принято решение – школе необходим капитальный ремонт. Замена электропроводки, подведение воды на второй этаж, оснащение всем необходимым кабинета химии, переоборудование столовой и пищеблока. Вот далеко не полный перечень работ, которые ведутся в школьном здании. Не забыты ученики с особенностями развития. Для них туалет с специальными кабинками, безбарьерная среда, значит, чтобы ребенок мог проехать в школу. Полностью переделывается актовый зал кабинет химии тоже будет современный с подводом воды каждому столу, в кабинете физики подвод электричества каждому столу. Ход капремонта оценил губернатор. Он напомнил о важности школы для поселка. Число ее учеников после открытия увеличится до 200. Школа из веткой превратится в современную. Старшеклассники сейчас учатся в Новотроицке. Для младших школьников классы временно размещены в сельском клубе. Ремонтные работы планируют завершить к концу марта. За парты сядут ребята уже в новом учебном году. После реконструкции здесь будут давать полное среднее образование. До этого, еще раз напомним, учеба шла лишь до 9 класса. 15 февраля 1989 года советские войска покинули Афганистан. С того дня прошло почти 30 лет, и это время далеко не всегда было мирным. После Афгана были Карабах и Приднестровье, Чечня и Южная Осетия. Эти войны принято называть локальными вооруженными конфликтами, но суть это не меняет. Там, где ведутся боевые действия, всегда гибнут люди. Сегодня день вывода войск из Афганистана отмечается как день памяти россиян, исполнявших служебных долг за пределами Отечества. В этот день вспоминают и тех, чьи жизни унесли войны нынешних дней. В частности, нашего земляка, героя России Александра Прохоренко. Теперь его личные вещи находятся в распоряжении Музея памяти погибших в локальных войнах и вооруженных конфликтах. На сегодняшнего дня в этом музее хранилась лишь фотография нашего земляка. Она занимала почетное место на стенде Героев Советского Союза и Российской Федерации. Сегодня же в дар музею был передан шлем старшего лейтенанта, в котором молодой человек совершал прыжки с парашютом. Поэтому я с большим удовольствием передаю Михайлович, вам эту вещь. Я надеюсь, что он найдет свое достойное место здесь и будет действительно примером для подражания наших молодых ребят. Мы принимаем, да. Для нас это святое, мы будем ходить вечно. Туристы – это позывной Александра Прохоренко. Он собственноручно написал его на шлеме. Тем ценнее эта вещь для ветеранов локальных войн, которые, как никто другой, понимают. Иначе старший лейтенант поступить не мог. Он же ведь тоже пошел на верную смерть. Это какое мужество надо иметь для того, чтобы хочется, вызвать огонь на себя, самолеты. И вместе с боевиками, то есть этот квадрат, где он находился. То есть накрыли полностью. То есть он погиб, и боевики погибли. Именем Александра Прохоренко называют улицы. В честь него открывает памятные доски, рассказывает о его подвиге школьникам. Офицер спецназа погиб 17 марта 2016 года в тылу противника. 22 июня ему должно было исполниться 26 лет. Но молодой человек в свои 25 принимает главное в своей жизни решение и вызывает огонь на себя. Там за тысячи километров от Оренбургской области, в Афганистане, Чечне, в Сирии, наши ребята защищают защищают оренбуржцев, защищают интересы Оренбургской области, защищают интересы страны. Выставка будет работать ежедневно. Посмотреть экспозицию может любой желающий. Стоит сказать, что большая часть личных вещей Героя России уже представлена в Кривеческом музее. Там находятся его форма, рюкзак, наколенники и другие предметы, связанные с именем старшего лейтенанта. Здесь же, в музее памяти погибших в локальных войнах и вооруженных конфликтах, готовы рассказать не только о подвиге Александра Прохоренко, но и о других героях, чья родина Оренбуржье. Морозная погода прошлых выходных им помехой не стала. Областной день охотника в Оренбурге отметили с размахом и на свежем воздухе. Участниками праздника стали любители охоты из разных городов и районов области. Они соревновались в стрельбе и в гонках на охотничьих лыжах. Остальных ждали конкурсы, полевая кухня и общение с друзьями. Кстати, ни животные, ни птицы во время проведения дня охотника не пострадали. В и охоту любят и ждут. Поклонники давнего русского увлечения раз в год все вместе собираются на лесной опушке, чтобы отдохнуть, пообщаться и похвастать трофеями. Это Гриша, вот охотник. Ездим с ним на утку, ездим, достает утку, по кабану ходим, по козе. Вот собираемся, так что в загонной охоте незаменимый друг. Собака, особенно в лесу, первый помощник охотника. Звери за деревьями не видно, но легко добыть, если рядом хорошо обученный пес. У четвероногих сегодня тоже праздник. На счету у каждой собаки десятки лис и зайцев. Для многих охота стала частью жизни. Алексей Сударкин 33 года назад вступил в общество охотников. Сегодня он тоже будет стрелять, только по мишеням. Ведь в конкурсе выбирает не только самого быстрого, но и меткого. Мужчине пришлось тренироваться и вспоминать про разборку и сборку оружия. Как? Жену выбираешь, так ружье. Ответственность вот такая. В выходные дни я постоянно вот, э, хожу на лыжни. У паловки у меня своя лыжня. Я как бы нарезал там для себя 3-4 километра. Выхожу и как бы. Ну, в основном выходные так вот как бы тренируюсь. Этот год для оренбургских охотников был насыщенным. Помогали в заготовке кормов для животных и обустройстве кормушек. Высаживали саженцы, боролись с браконьерами и помогали министерству беречь лес. В Оренбургской области леса 6,7%. Причем за последние годы его прибавилось на 2%. Это здорово. Но нам вдвойне дорог каждый гектар леса, потому что мы степная зона. И вот в этом плане и лесники, и охотники, и рыболовы. Кстати, наш пример, оренбурже взяли два региона уже Приволжского округа, потому что в одном министерстве собрано сразу три направления – лес, рыба 2017 объявлен президентом Годом экологии. И эта работа будет продолжаться. А на праздники можно и отдохнуть. Посмотреть на трофеи и подделки на охотничью тематику. Мужчины в лесу устроили настоящий кулинарный поединок. Блюда на костре готовили из добытых накануне зверей и рыбы. В завершении наградили победителей охотничьего поединка. Такими получились акценты на этой неделе. До встречи в следующую субботу. Всего вам самого доброго. До свидания.